Качество колодок, зачастую материал, с которых собирают, не совсем качественный. Попадает пыль из-за износа, допустим, направляющих суппорта. Пыльников с направляющих суппорта попадает грязь, суппорт начинает приклинивать, могут свистеть колодки. Ну, то есть он вовремя назад не отводится. Тормозные диски, их можно легко перегреть, допустим, если они новые, если активно ездишь и попадаешь в лужу или в воду, диски ведет тормозные и появляется скрип, скрежет, неприятные звуки.